Здорово! Сегодня хочу поделиться с вами, как я борюсь с мышами и другими вредителями. Итак, мыши, они не столь примитивны, как мы думаем. Они способны приспосабливаться к ядам. Они способны осознавать, что такое мышеловка и капкан. Они все это понимают зачастую. Не думайте, что они так уж глупы. Они умеют даже вытаскивать приманку с капкана, ничего там не задев. Научились этому? И, пожалуй, эти самые капканы давным-давно морально устарели. На смену им пришли новые технологии. Итак, в хозмагах появились особые виды клея. Клей для мышей. Это такой липучий, очень сильно тянущийся клей, который невозможно смыть ни водой, ни мылом, только растворителем или бензином. При помощи данного клея делаем ловушку на картонке. Ловушка должна быть в виде особого рисунка, в виде круга. И в середину необходимо положить приманку. Мышь туда полезет и навеки там завязнет, как в болоте, и погибнет. Кстати, о приманках. Советую вам использовать мясные изделия, например, колбасу, вместо сыра или хлеба. Мыши предпочитают именно это дело. Но больше всего мыши обожают собачий или кошачий корм в сухом виде. Аналогичным способом борюсь и с медведкой. Медведка – это вообще головная боль для любого садовода или огородника. Многие, у кого есть земельный участок, знают, конечно же, какой страшный вред они наносят культурным растениям. Медведку, как известно, принято ловить на пиво. Это самая эффективная приманка. Можно, наверное, использовать и квас, если они так любят солод. Итак, необходимо сделать специальную ловушку в виде круга, все обмазать этим клеем, а в середине поставить какую-нибудь емкость, наполненную пивом. Они туда полезут и навеки там застрянут. Кстати, а вы знаете, что знаменитые ленты для мух, куда они все залипают, именно из этого клея состоят? Очень эффективный клей. Можно, в принципе, любую картонку в большом количестве обмазать и положить ее где-нибудь возле дома, где много мух залетает в домой, чтобы они там завязли. Вот такое тоже есть применение. Хороший универсальный клей, я вам скажу, и советую вам обязательно его приобрести.